чего я заказал вот эти вот блоки высота 30 мм. Бывают такие кейсы, что не влазят. Если подрезали на конструкции с десной, и они не влазят просто. Пришлось ребятам взаимодействовать с врачом, опускать на побыл. Короче, большие танцы с бубном, чтобы нас лезли. И Дима Соседкин вот сейчас привозит такие вот диски, и мы взяли их просто и положили как на НЗшку, скажем так, в случае чего. Использовать их в случае чего. Но у них есть один минус. Здесь вот про эти все надписи я тоже в дальнейшем расскажу, потому что их нужно носить будет там в софт, как бы тут скилл-фактор, да, коэффициент усадки, там еще что-то. И это я все в дальнейшем расскажу. И именно вот у этих дисков